Всем привет! И с вами я, Даша Крута. Я хочу снять этот тег и рассказать то, что я фенька плет. Ну что ж, приступим. Первый вопрос. Сколько мне лет? Мне 10. Сколько я плету? Две недели. Сколько у меня фень? От 10 до 15. Есть группа в ВКонтакте? Да, есть. Есть канал в Ютубе? Да, есть. Когда будет конкурс? Он уже проходит. Что за конкурс? Конкурс надо поставить лайк и написать свой порядковый номер. Там уже есть пять участников. Какими нитками я плету? Я плету кировскими и гаммой. Ну, а сейчас небольшой такой, ну, как рассказ обо мне. Мне нравится плести фенечки из-за того, что это красивые такие узоры получаются, все такое. Раньше у меня было фенечек Сорок. Но я их отправила по почте. Некоторые я отправляла в этом. Эм, в закладке я их сделала, ну, для книг в школе. Еще как называется? Я дарила фенечки, и у меня их было очень много. Но сейчас их у меня очень мало. У меня есть три недоплетыши: это Кумихима, Махнат и Лесенка. Я скоро я уже отправляла одно письмо, скоро отправлю второе. Ну вот, маленький тег. Могу еще что-нибудь рассказать. Вот, например, у меня есть на другой странице еще вопрос. Вот еще пять вопросов. И начинаем первый. Сколько писем отправила? Я отправила одно, как и говорила. Скоро отправлю вторую. Сколько писем получила? Ноль, но скоро должно прийти одно. Плету ли я фенечки на заказ? Я хочу их плести на заказ, но нет, потому что, ну так, не очень удобно. Сколько было обменов? Обменов у меня было, сейчас скажу, обменился со Светой. Она мне фенечку какую-то там обменивала, я не помню по-моему, станок она мне. Да, она не станок для Кумихима делал самодельный. А я ей, по-моему, бобины, вот. Есть финишная тетрадка? Есть, и я могу вам ее показать. Сейчас я ее найду. Все, внимание на венчанную тетрадку. Вот моя финичная тетрадка. Много о ней рассказывать не буду, просто показываю. Вот моя финичная тетрадка, и в ней есть разделы. Вот такие вот наклеечки всякие. И сзади она вот такая вот. И тут она в Париже. Ну вот. Больше я с вами не могу. А, извиняюсь. Извиняюсь, извиняюсь. Я забыла записать еще один вопрос. Этот когда выйдет следующее видео сейчас я вам на него отвечу подождите сейчас найду кое-что так э, сейчас у нас пятница следующее видео выйдет сегодня буду по пятницам два видео, по субботам три, по воскресеньям три. Нет, по воскресеньям я буду снимать одно, от двух до трех, как-то так. И у меня получается за пятницу, субботу и воскресенье у меня получается э, семь или восемь видео. Ну так, ну все. Конец. Конец. С вами был Даша Крута. Пока-пока. Ставьте пальцы вверх, не забывайте подписываться на канал. Я вас люблю.